Приветствую вас! Битва при Каннах представляет собой сражение, наиболее приблизившееся к своему идеалу, не только разгром, но и почти полное уничтожение вражеской армии. И в то же время эта битва является яркой иллюстрацией известной максимы. Выигранная битва не всегда приводит к победе. Можно с блеском побеждать в отдельных битвах, но понести поражение в войне. Битва при Каннах – это наиболее масштабное сражение Второй Пунической войны, которую называют также Ганнибаловой войной. В ходе этой войны руководитель карфагенского войска в Испании Ганнибал Барка решил перенести войну с Римом на территорию Италии. Весной 218 года до нашей эры Ганнибал выступил в поход и, совершив тяжелый переход через Альпы, вторгся в Италию. Первые битвы молодого полководца были удачными. В ноябре 218 года Ганнибал разгромил римлян на реке Тицин, в декабре на реке Требии, в июне 217 года в битве у Тразименского озера. После этого поражения римляне вели боевые действия, избегая генеральных сражений, пока, наконец, в 216 году не почувствовали себя готовыми к битве. Эта битва состоялась 2 августа 216 года до нашей эры близ города Канны в Апулии. Однако, прежде чем приступить к описанию битвы, я должен охарактеризовать противоборствующие армии, выяснить их численность, боевой порядок, рассказать о вооружении и оценить командование армий. Основной тактической единицей римской армии был легион. Боевой порядок легиона строился в 3 линии по 10 манипул в каждой. Первая линия – гастаты. Это молодые воины, всего 1200 бойцов. Вторая – принципы, воины в расцвете сил, также 1200 человек. Третья – триарии, ветераны, 600 бойцов. Впереди легиона, вне манипулярного строя, располагались велиты, легковооруженные воины, всего 1200 человек. Они были названы так по имени легких метательных копий. Каждый воин имел 5-7 таких копий. На флангах легиона располагалась кавалерия, 10 турм по 30 человек. Состояла из тяжелой конницы, эквитов. Это наиболее зажиточные граждане Рима, способные приобрести вооружение и снаряжение, круглый щит, шлем, доспехи, меч и копья, а также легкой конницы. Это менее состоятельные граждане и богатая молодежь, не подходившая по возрасту ни в гастаты, ни в эквиты. Кроме того, легиону придавались отряды союзных сил, алы, то есть крылья, располагавшиеся на флангах. Численность союзных отрядов, как правило, соответствовала численности легиона. Для боя манипулы строились с интервалами, равными длине их фронта, до 20 метров, располагаясь в шахматном порядке. Манипулы принципов прикрывали промежуток между гастатами, а тех прикрывали манипулы триариев. Легко подсчитать, что легион действовал на фронте 500-600 метров. Расчленение легиона на манипулы значительно повысило его боевые возможности по сравнению с греческой фалангой. Были созданы условия для того, чтобы сражаться на пересеченной местности, маневрировать, наращивать усилия из глубины, вести преследование. Вооруженные силы ранней Римской республики первоначально состояли из 2 легионов под командованием 2 консулов. К началу Второй Пунической войны это было 2 армии под командованием 2 консулов и состоявшие каждая
из 2 легионов римлян и такого же количества войск союзников. И, наконец, в связи с вторжением Ганнибала армии были увеличены вдвое. В каждой из них было по 4 римских легиона и столько же союзнических войск. Для битвы при Каннах армии обоих консулов были слиты в одну. Полибий писал: «Решено было ввести войну 8 легионами, чего раньше никогда не было у римлян. При этом в каждом легионе числилось без союзников до 5000 человек. Во главе объединенной армии стояли 2 консула. Однако, поскольку оба консула имели равные права, консулы командовали армией поочередно. Один по четным дням, другой по нечетным. Положение осложнялось тем, что консулы придерживались совершенно противоположных взглядов на ведение войны. На 216 год консулами были избраны опытный военачальник Луций Эмилий Павел и руководитель демократического движения в Риме Гай Теренций Варрон. Павел был склонен продолжить успешную тактику Квинта Фабия Кунктатора, то есть медлителя, возглавлявшего армию в 217 году. Тот избегал больших сражений, предпочитая действовать на коммуникациях врага. Варрон же был преисполнен желания реализовать требования народных масс и немедленно приступить к самым решительным действиям. Римляне не понимали, почему огромная римская армия должна бегать от гораздо меньшей карфагенской. И это консульское двоевластие стало одной из существенных причин последующей катастрофы. Относительно численности римской и карфагенской армий, принявших участие в битве, цифры у разных исследователей несколько отличаются. Поэтому за основу я принял вычисления, приведенные в знаменитой книге Канны, написанной начальником германского генерального штаба с 1891 по 1905 год Альфредом фон Шлиффеном. Широкой публике он известен по знаменитому плану Шлиффена. По его подсчетам, в битве участвовало со стороны Рима 55 тысяч тяжеловооруженных воинов, 8 тысяч легковооруженных и 6 тысяч всадников, 2600 тяжеловооруженных и 7400 легковооруженных, то есть всего 10 тысяч бойцов, оставались в 2 римских лагерях. Так что общая численность римской армии составляла 79 тысяч человек, из которых в сражении приняли участие 69 тысяч. Существенным недостатком римской армии было то, что значительную часть личного состава составляли новобранцы. Такую большую армию Рим никогда не собирал, и поэтому для значительной части легионеров это сражение было первым в их жизни. Армия Ганнибала была значительно меньше. Он имел в своем распоряжении 32 тысячи тяжеловооруженных воинов, 8 тысяч легкой пехоты и 10 тысяч всадников. Всего 50 тысяч человек. Карфагенская армия была более разношерстной, чем римская. Во-первых, это 20 тысяч иберийцев и галлов, составлявших большую часть тяжеловооруженных воинов. Иберийцы использовали короткие мечи, которыми можно было колоть и рубить, однолезвийные рубящие фалькаты, дротики и копья вместе с овальными щитами. Некоторые из них защищали головы своеобразными шлемами из воловьих жил. Галлы практически не носили броню, будучи вооруженными длинными рубящими мечами. Наиболее боеспособную часть армии представляли 12 тысяч ливийцев, то есть, собственно, карфагенян, вооруженных на римский манер. Ливий писал: африканцев можно было принять за римский отряд, так как они были вооружены оружием, отнятым у римлян в битвах при Требии и Тразименском озере. Отряд легковооруженных воинов состоял из балиарских пращников и метателей дротиков других национальностей.
Наиболее примечательна кавалерия Ганнибала. Тяжелая кавалерия в составе 6000 бойцов состояла из галлов, иберийцев и нескольких сотен всадников из Карфагена. Легкая кавалерия состояла из нумидийцев, прирожденных всадников. У них не было ни седел, ни уздечек, и управляли они лошадью с помощью ног и голоса. Вооружение состояло из метательных копий и крупного щита из кожи на деревянной основе, который могла заменять обыкновенная, намотанная на руку звериная шкура. В качестве оружия ближнего боя они использовали большой нож или кинжал. Многие из них шли в бой с 2 лошадьми и умели в самом разгаре битвы перескакивать в полном вооружении с утомленной лошади на свежую. То есть карфагенская кавалерия имела подавляющее качественное и количественное превосходство над римской конницей. Но этим преимуществом римский командующий Теренций Варон пренебрег. Мой просвещенный зритель, наверное, прекрасно понимает огромное значение конницы в войнах древнего мира. Достаточно сказать, что значительная часть побед Александра Македонского были достигнуты благодаря виртуозному использованию кавалерии. Поэтому огромной ошибкой римского командования было решение принять битву именно на этой равнине, природой как бы специально предназначенной для массированных атак кавалерии. Что касается карфагенских воинов, то даже если для некоторых из них служба в армии Карфагена была первой в их биографии, большинство бойцов имели за плечами опыт нескольких битв, уже проведенных Карфагеном в Италии. Среди них такие значительные и успешные для Ганнибала сражения, как битва при Требии и на Тразименском озере. В карфагенской армии, естественно, было обеспечено полное единоначалие. Ганнибал, к тому же, был полностью осведомлен о разногласиях в руководстве римской армии и умело их использовал. Итак, ранним утром Ганнибал переправил свою армию через речку Ауфид и выстроил свои войска для битвы. В центре он поставил в линию 20 000 галлов и иберов, глубиной в 12 шеренг. Они были выстроены в форме полумесяца, выпуклой стороной обращенного к противнику. На правом и левом флангах Ганнибал расположил тяжелую африканскую пехоту, построенную в 16 шеренг по 6000 на каждом фланге. Фланги были оттянуты назад и вступили в бой не с самого начала сражения. На крайнем левом фланге, вблизи берега реки, была расположена тяжелая кавалерия. На правом фланге – нумидийские всадники. Легкая пехота прикрывала фронт армии, скрывая от римлян ее построение. Флангами командовали полководцы. Левым – Газдрубал, правым – Магарбал. Центр строя удержал за собой сам Ганнибал с братом Магоном. Римской армией в этот день командовал Гай Теренций Варрон. Рано поутру 2 августа 216 года он вывел свою армию из обоих лагерей и выстроил ее напротив Карфагенской. На правом фланге, возле берега реки, располагался 2000-й отряд римской кавалерии. Затем все пешее воинство. На левом фланге 4000 кавалерии союзников. Для того, чтобы усилить ударную мощь легионов, Варрон распорядился значительно увеличить глубину построения армии за счет ширины. Тяжеловооруженная пехота была выстроена в 3 линии по 12 шеренг в каждой, то есть в глубину 36 шеренг вместо обычных 18. При этом были существенно сокращены интервалы между манипулами, и римская армия превратилась как бы в огромную фалангу, которая не могла маневрировать на поле боя.
При этом римляне не сделали почти ничего для борьбы с главным минусом фаланги – ее неумением отражать атаки с флангов. В условиях открытой равнины эта ошибка стала роковой. Вдобавок ко всему, никаких резервов римский полководец не предусмотрел. Таким образом, боевой порядок римлян занял по фронту около 2 километров. И, несмотря на меньшую численность, ширина строя была у карфагенян больше, чем у римлян. Завязала бой легковооруженная пехота обоих противников, которая вскоре отошла за расположение своих армий. Карфагенская армия начала с атаки тяжелой кавалерии под командованием Газдрубала. Римская конница не отличалась высокими боевыми качествами, и потому 6000 гальских и иберийских всадников легко разгромили 2000-й отряд римлян. Далее карфагенская конница прошла вокруг римской армии и ударила в тыл союзной конницы, которая уже сражалась с нумидийцами. Общими усилиями остатки римской кавалерии были разгромлены, и объединенная карфагенская конница смогла ударить по тылам римской пехоты. Одновременно развернулся и пехотный бой. Римская фаланга двинулась вперед и атаковала карфагенян. Был огромный риск, что гальская и иберийская пехота не выдержат удара римских легионов, и именно поэтому Ганнибал лично возглавил эту часть войска. Фактически, у карфагенян фланги и центр вступили в битву не одновременно. Центр раньше флангов, поскольку кельты и иберийцы, выстроенные в форме полумесяца, выпуклой стороной обращенной к неприятелю, были выдвинуты далеко вперед. Некоторое время ряды иберов и кельтов выдерживали бой и храбро сражались с римлянами, но затем, под давлением тяжелой массы легионов, они подались и начали отступать назад, изгибая линию полумесяца в противоположном направлении. Наступая на кельтскую пехоту, римляне теснились к центру, туда, где подавался неприятель, и ушли так далеко вперед, что с обеих сторон очутились между тяжеловооруженными ливийцами, находившимися на флангах. Ливийцы правого крыла сделали поворот налево и, наступая справа, выстроились против римлян с фланга. Ливийцы левого крыла сделали такой же поворот направо. Поначалу этот маневр не был замечен из-за пыли на поле боя и расстояния между флангами. Когда римляне поняли, что происходит, было уже слишком поздно. Римская армия оказалась в огромном мешке. Плотное построение легионов лишило их маневренности. Римляне были сбиты в одну кучу, и сражаться могли только воины внешних шеренг. Численное превосходство римской армии потеряло свое значение. Внутри этой огромной массы происходила давка, воины не могли повернуться. Началось страшное избиение римлян. В результате 12-часового боя римляне потеряли большую часть армии. Цифры погибших очень разные. По мнению Ливия, было убито не менее 48 тысяч человек. Однако Полибий писал о 70 тысяч убитых римлян и 10 тысяч взятых в плен. В общем, потери были невообразимыми. Среди убитых был и консул Эмилий Павел. Погибли 29 из 48 военных трибунов, 2 квесторов и 80 сенаторов, или тех лиц, которые должны быть включены в списки Сената. Это бывшие консулы, преторы, курульные эдилы. Потери карфагенян убитыми составили 6 тысяч человек. В основном это были иберы и галлы, подвергшиеся первоначальной атаке римлян. Казалось, такое поражение станет концом Римской республики, защищать которую теперь было практически некому. Но Ганнибал не решился, а может быть не посчитал нужным, штурмовать Рим. Ливий сообщает об одном довольно интересном эпизоде. Магарбал, начальник конницы,
пытался убедить Ганнибала, что нужно немедленно идти на Рим. Он сказал Ганнибалу: «Пойми, что это сражение значит, через 5 дней ты будешь пировать на Капитолии. Следуй дальше, а я с конницей поскочу вперед. Пусть римляне узнают, что ты пришел раньше, чем услышат, что ты идешь». Ганнибал же колебался. Он считал, что его армия не приспособлена к штурму большого города. Он ответил, что хвалит рвение Магарбала, но чтобы взвесить все, нужно время. Магарбал ответил: «Да, конечно, не все дают боги одному человеку. Побеждать, Ганнибал, ты умеешь, а пользоваться победой не умеешь». По мнению Ливия, это однодневное промедление спасло и город, и государство. Все же известие о поражении при Каннах повергло Рим в состояние шока. Не было сомнений, что Ганнибал немедленно приступит к осаде Рима, ибо только это и оставалось сделать для завершения войны. После своей победы Ганнибал отправил в Рим послов с предложением начать мирные переговоры с республикой на весьма умеренных условиях. Но Сенат отказался от этого предложения. Само слово «мир» было запрещено. Траур ограничился 30 днями, а проливать слезы после его завершения было запрещено даже женщинам. В армию теперь записывали даже 17-летних, а иногда и более юных военнообязанных граждан. Таким образом, удалось набрать 4 легиона пехоты и 1000 всадников. От латинов и других союзников потребовали предоставить воинов в соответствии с договором. За государственный счет были выкуплены и зачислены в войска 8000 молодых и сильных рабов. Преступникам и несостоятельным должникам, находившимся в заключении, давалась возможность вступить в армию с перспективой освобождения от наказания или уплаты долга. Таких набралось еще 6000 человек. Для вооружения этих солдат использовались все запасы оружия в городе, в том числе трофейное гальское оружие, посвященное богам и хранившееся в храмах и портиках. К концу года римское правительство располагало 25 000 воинов. Ганнибал предложил Сенату выкупить пленных и назначил довольно умеренную цену. За всадника 500 серебряных динариев, за пехотинца 300, за раба 100 динариев. Однако Сенат отказался выкупать пленных, чтобы выкупная сумма не укрепила врага. Более того, запретили выкупать пленных даже родственникам. Ганнибал, не получив ответа, продал несчастных в рабство в страны Восточного Средиземноморья. Чтобы умилостивить богов, Сенат провел расследование, по итогам которого 2 весталки были уличены в прелюбодеянии. Одну из них, по обычаю предков, живьем закопали в землю у Коллинских ворот. Другая, не дожидаясь казни, покончила с собой. Ее любовника, некоего Луция Кантилия, писца при Великом Понтифике, засекли насмерть розгами. На бычьем форуме закопали в землю Галла и его соплеменницу, грека и гречанку. Тех воинов, которым удалось избежать смерти и пленения, отправили на Сицилию, запретив возвращаться в Италию до конца войны. Как виновных поражений им запретили становиться на постой в городах. Зимовать они должны были в палатках, им не полагалось платить жалования, а жить им предстояло за счет государственных поставок. В самом Риме прекратились внутренние раздоры между демократической партией и Сенатом. Сторонники решительных военных действий потеряли политический авторитет, а влияние Сената резко возросло. Обещаниями и угрозами Риму удалось сохранить верность большей части латинских и итальянских союзников. В общем, ценой неимоверного напряжения сил были собраны новые войска, сведенные в несколько армий. К тому же, после Канн римляне избегали генеральных сражений и основной упор делали на осаде занятых крепостей и карательных экспедициях против городов, перешедших на сторону Карфагена.
Последующие несколько лет прошли в этой возне, а римляне с каждым днем наращивали свои усилия. Были захвачены Сиракузы, а затем от карфагенян очистили всю Сицилию. Римская армия разгромила и вытеснила карфагенян из Испании, а в 204 году до нашей эры римская армия высадилась в Северной Африке, и сенат Карфагена призвал Ганнибала на родину. И Ганнибал был вынужден вернуться после 16 лет боевых действий в Италии. Дальнейшее общеизвестно. В 202 году Ганнибал потерпел первое в своей жизни серьезное поражение, и в следующем году Вторая Пуническая война закончилась полной победой Рима. Итак, рассказ о битве при Каннах завершен. Если он был интересным и полезным, подписывайтесь на этот канал, ставьте лайки. До свидания.